Ох, какой красивый и очень чудный день. Не, новый день, SCP нет, нормально все. Стоп, какая-то фигня. Это, мне кажется, сосед сумасшедший. Он всегда настроит что-то на крыше. Ох, пойдем. Пойдем, милашка. Милашка. О, какой ты милый все же. Здесь уже не будет, как раньше. Поставлю этот телек. Не как-то не тут, ну, красиво. Ой, не, пошла кровать. Кровать надо подвинуть как-то немного. Опа, опа. Все, прикольно. Да, котик? Ладно, спокойной ночи. Стоп, еще утро. Ладно, могу что-то поделать немного. Так. Так. Ладно. Ай! Слушай, да почему ты опять что-то строишь? Ну, прости. И вообще, я ничего не строю. Странно. Так. Странно. Так, я завтра надо... Что тут было? Что это значит? Стоп, а если... Как это работает? Интересно. Конечно, тут только одни SCP. Ах. Ой. Ох, так мне просто до Анкара, пожалуй. Уже так темно. Так, здесь что это? Это мой котик. Только не говорите, что это мой котик. Что это вообще? Он двигается, блин. Все, пошло все. Что делать? Что делать? Что происходит? Что у него голова ёперный. Что значит? А что у меня голова в его руках? Ладно. Карта... Боже, я, пожалуй, буду думать за этим. Блин, что так, где телефон? Вот он. А вот так, Валберес, пожалуйста, закажите мне большой фон. И уже привезли. Сейчас будет все. Так, вот я забыл на пульт. Пил. Так, надо вон код. Поэтому надо какой-то добрый мультик про кота. Я не знаю. Походу Джерри. Ладно, все. Дверь закрыта. Как мне выбраться? Была не была.
Я дверь неправильно поставлю. Дверь тупая. Голова скоро. Пошла. Нет! Почему она? Почему мне так... Ой. Мне кажется, мне не поздоровится. Главное не надеяться, надеяться. Надеюсь. Стоп. Походу, где его голова? На его нет. Походу он потерял пока что голову, надо быстрее уходить. Слава богу, что могу выбраться. Какая, блин, у меня была, ну ладно. Отлично. Отлично. Пипец. Так. Пожалуй, это будет Cartoon Cat. Не потому что не картон. Шея тут был. Смысл, шея тут был. Быстрее пульт. Вот даже что-то доброе так на подмете. Думал. Кот Леопольд. Он точно добрый кот Леопольд. В смысле? Как он это увидел? Я, походу, придумал, как его увидеть. Слава богу, что у него голова такая хрупкая. Сейчас можно его надеть? Да. Вот смотри. Все. Все. Надеюсь на это хотя бы. То клетки, надеюсь, не будет. Надеюсь. Стоп. Что произошло? Где я? Что происходит? Почему я могу летать? У меня что, душа что ли вылетела? Ах ты. Как же жители на это не обращать внимания? Что же делать? Что же делать? Душа вылетела. Вселиться в любую вещь. Надеюсь, что я могу вселиться. Да я вселился. Я вижу все. Я подумал, что надо делать. Дыра еще. Все сейчас будет. Надо как-то зомби нужен. Все, надо вселиться в зомби. Да, вселиться. Найти зомби. Так, ну хотя бы не могу плоть, типа материя. Сейчас ДНК соединится. Вот что-то получается, что-то получается. Я вселяюсь в твою плоть. Я вселяюсь. О, так получилось. И да, я зомби. Как-то. Главное, чтобы голем меня не убил. Я зомби. Я не... Так, я зомби. Так.
Так, ладно, сейчас. Что я. Стоп, что ты сделал? А вот что. Ты теперь для меня будешь как Алиса. А ну быстро возвращай мне голову, иначе я ее сжигу. То есть не голову, а мое тело. Ладно, сейчас. Давай. Да быстрее, что тут голем ходит. Ладно. Все. Все, спасибо. Да, спасибо, но теперь ты будешь для меня как Алиса, понял? Ладно, прости. Сори, прости, сори. Ладно. Но ты будешь меня хотя бы кормить? Да. А чем ты? А что ты ешь? Цветы. А не розовые лепестки. На, ешь. Ешка. Малолешка. Так. Я еще добуду скалу, пожалуй. Ну что? И как мне это потом надо сломать? Но... Ты не видел. Ты не видел точно. Так, никого нет, ладно. Сломаем. Кто сломал эту часть дома? Не знаю. Ладно, надо быстрее. SCP просто какие-то страшные. И ладно, завтра я уберу эту махину. Ладно, ладно, я починю дом. Угу. Так. Все, пишу. Cartoon Cat. Все. Хорошо. Ох, ну и денег-то выдаст. Конец.